Я убит под Оржевом, в безымянном болоте, в пятой роте, на левом при жестком налете. Я не слышал разрыва, я не видел той вспышки, точно в пропасть с обрыва, и ни дна, ни покрышки. Фронт горел, не стихая, как на теле рубец. Я убит и не знаю, наш ли Ржев наконец, удержались ли наши там, на Среднем Дону. Этот месяц был страшен, было все на кону. Неужели до осени был за ним уже Дон, и хотя бы колесами к Волге вырвался он? Нет, неправда, задачи той не выиграл враг. Нет же, нет, а иначе даже мертвому как. И у мертвых безгласных есть отрада одна. Мы за Родину пали, но она спасена. Наши очи померкли, пламень сердца погас. На земле, на поверку, выкликают не нас. Нам свои боевые не носить ордена. Вам все это, живые, нам отрада одна. Что недаром боролись мы за Родину мать, пусть не слышен наш голос, вы должны его знать. Завещаю в той жизни вам счастливыми быть и родимой отчизне с честью дальше служить. Горевать горделиво, не клонясь головой, ликовать не хвастливо в час победы самой. И беречь ее свято, братья, счастье свое, в память воина-брата, что погиб за нее.